Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу Ютуб. В ефірі УНІАН-ТБ програма Тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і Сьогодні будемо говорити про необхідність реструктуризації українського держборгу. Розібратися у цій темі нам допоможе виконавчий директор фонду Плейзера в Україні Олег Устенко. Добрий вечір. Здравствуйте. Дякую, що завітали. Що ж, Україні важко гасити свої валютні зобов'язання, оскільки власні запаси валюти сильно виснажені. Чи допоміг нам у цьому перший транш кредиту МВФ? О, на мій взгляд, абсолютно однозначно без початку э, програми співпрацювання з міжнародним валютним фондом э, у України був вполне очевидний ризик вхождення в зону неконтролюємо дефолту. Поэтому с этой точки зрения необходимость восстановления сотрудничества с МВФ и открытия вот этой новой программы, несмотря на целый ряд «но», которые возникают в этой программе, был просто необходим. Программа сотрудничества с Международным валютным фондом дает возможность получить Украине кредитов непосредственно от МВФ на протяжении текущего 2015 года в размере порядка 10 миллиардов долларов. Но в то же время кредиты, программа с Международным валютным фондом, блокируют кредитные ресурсы, которые могут идти из других не МВФ-овских источников. Речь идет и о Мировом банке, и Европейском союзе, о этих кредитных гарантиях, которые Украина получила от Министерства финансов Соединенных Штатов Америки. Все вместе это весит порядка 8 миллиардов долларов. Тоже правда, что из этих 8 миллиардов долларов не МВФовского ресурса порядка 2 миллиардов долларов в Международном фонде Блейзера мы оцениваем возможный кредитный ресурс или кредитную линию, которая будет открыта для Украины через Европейский банк реконструкции и развития и через канал Европейского инвестиционного банка. Но, тем не менее, 18 миллиардов дополнительных... Денег, валюты, которые должно прийти в страну, это достаточно объемная величина. Другой вопрос, а насколько хватит для того, чтобы сохранять стабильность в экономике? Украина должна в этом году выплатить порядка 10 миллиардов долларов так называемых суверенных и квазисуверенных долгов. Не забывайте, что на руках у частного сектора украинского находится внешнего долга в объеме порядка 105 миллиардов долларов. Часть из этих денег надо гасить, и при самом хорошем раскладе это порядка 5 миллиардов долларов надо будет возвращать. Посмотрите, у них идут платежи достаточно активно уже сейчас. К примеру, вчераш... или позавчерашнее обнародование фитчем ухудшенных рейтингов Сбербанка, Ощадбанка Украинского и Эксимбанка показывает, что нагрузка на частный сектор действительно велика. Например, Эксимбанк должен в конце апреля вернуть порядка 750 миллионов долларов сделать выплату это огромная сумма, а это тоже дополнительное давление на украинский бюджет. И вот почему вот когда такая сложная ситуация возникла, кстати сказать, программа сотрудничества с международным валютным фондом вроде бы и весомая 10 миллиардов долларов, но тем не менее она не совсем доста, я имею в виду 10 миллиардов на этот год, она недостаточная для того, чтобы Украина могла нормально ah uh, tá плыть по течению, если можно так сказать, на протяжении 2015 года. Например, наша первоначальная оценка в потребности финансирования Украины состояла на этот год во внешнем порядка 25 миллиардов долларов. Ну как минимум 20 миллиардов долларов. В реальности мы получаем как минимум на 7 миллиардов меньше, если вы будете брать 10 и 8 МВФовского источника, 10 МВФовского источника. Вот почему правительство вынуждено предпринимать целый ряд таких таких вот э, срочных мер. И срочная мера, которую э, пытается правительство предпринять, это попытаться реструктуризировать э, часть нашего долга. И вот когда они говорят реструктуризировать часть нашего долга, речь идет прежде всего э, про так называемые европейские банды. Э, то есть это государственные обязательства, которые были выпущены на рынке, э, которых общая сумма порядка 18 миллиардов долларов. Э, кстати, сказать, из этих денег в этом году мы должны были бы погасить 0,6 миллиарда долларов э, по нероссийскому долгу и 3 миллиарда те евробанды, которые в свое купила э, Российская Федерация. Давайте через... до российского борга повернемся трошки позже. Что э, до щедо... Інших заборгованостей, міністр фінансів України Наталія Юрецька наразі проводить багато міжнародних переговорів з міжнародними кредиторами задля для списання українських боргів. На вашу думку, наскільки ці переговори є успішними? Ну во-первых, очень сложно говорити по поводу того, успішне они или ні. Однозначно, только вот що у України є 18 мільярдів всего європейських бандов. на рынке находится Это те деньги, это те банды, которые нам придется выкупить не в этом году, так в следующем или через год. Это значительная сумма. Они стоят для нас достаточно дорого в плане обслуживания. Обслуживание этого, только этих европейских бандов стоит Украине порядка 1,2 миллиарда долларов в год. Если предположить, что в среднем они размещались под 7-8%, то тоже это значительная сумма. Сравните эти 1,2 миллиарда долларов с нашей нашими 75 миллиардами долларов, которые мы в этом году вообще произведем в виде ВВП. А Министр... Генерация Украина технично сдатна обслужить свой держборг? Я думаю, что нет. И вот почему мы видели с вами ухудшение рейтинга нашего, сделанное Мудисом сейчас, с достаточно высокой степенью дефолта, который ставится на Украину. Очень много зависит от поездок делегации Минфина. Вы знаете, они были и в Нью-Йорке, и вели встречи в Вашингтоне, и встречались в Калифорнии, и потом были в Лондоне. Они пытаются гореть с нашими, с нашими кредиторами, те, кто имеет сейчас вот эти банды на руках. И мое понимание ситуации, что Украина будет пытаться работать с этими бандами по нескольким направлениям. Первое и наиболее логичное направление с украинской точки зрения должно быть попытаться снизить стоимость вообще тела этого бонда. Это крайне неприятная вещь для кредитора. Представьте, что у вас на руках есть миллиард долларов, а вам говорят, что теперь это не миллиард, а 700, например, миллионов или 800 миллионов или 500 миллионов, полмиллиарда. Крайне неприятная вещь для кредиторов. Но кредиторы фактически находятся сейчас в ситуации, либо мы им объявим дефолт. И просто ничего пока не будем платить, они должны будут списывать убытки, и непонятно, на какой период времени это растянется. Либо у них есть вторая альтернатива, они могут взять свои евро... наши европейские банды, которыми они сейчас владеют, выйти на рынок и продать их. На рынке их можно сейчас продать за не очень дорого. В принципе, за 1 доллар наших обязательств рынок согласен сейчас давать порядка... 50 центов, даже меньше. Вот почему я считаю, что отправной точкой для украинской позиции должно было быть как раз точка, связанная с тем, что мы согласны признать продолжать обслуживать наш долг, именно обслуживать наш долг. Но тело этого долга, это уже не долг один к одному, не за один доллар никто не дает сейчас один доллар живыми деньгами. И признать что-то на уровне 50 центов и выше. Я понимаю, что позиция Украины попытаться снизить эту стоимость где-то на треть. Я считаю, что это недостаточно агрессивная, кстати сказать, позиция. Более агрессивная позиция была попытаться снижать стоимость тела вот этих бандов где-нибудь на процентов до 40 и попытаться преобразовать эти 18 миллиардов долларов, которые находятся на руках в виде евробандов, попытаться снизить их стоимость на 40%. Это был бы серьезный выигрыш, фактически минус 8 миллиардов. Опять-таки, не все, конечно, так просто, у них сложная задача, но они пытаются договариваться. Следующее направление, по которому будет и пытается договариваться Минфин, это снизить так называемый купон, который мы платим по европейским бандам. Кстати, я хотел бы просто заметить на всякий случай, что когда говорят о реструктуризации долга, имеют в виду прежде всего как раз долг по европейским обязательствам, по европейским бандам. Такой практики реструктуризации на например, долга МВФ, Мирового банка, его просто не существует. Там это работает по другой схеме, это не работает как обычная реструктуризация, это скорее будет побольше похоже на финансирование, может быть на то, что называется в финансовом мире «ролл-овер», когда ты под этот кредит берешь новый кредит и отдаешь вроде бы прежний, а новый пользуешься им. В данном случае речь идет только про европейские банды. Поэтому можно говорить, по поводу того, что Украина будет срезать объем, размер купона. Купон сейчас это порядка 8%, это процент, который мы платим за обслуживание вот этого нашего долга. И Минфин может достаточно основательно требовать снижения на 2-3 процентных пункта, пытаться договориться с кредиторами, что мы будем платить 5-6%. Ну и следующее тоже традиционное, не только для Украины, а для любой страны, которая решает подобного рода вопрос. Это увеличить, называется, maturity, срок обращения вот этого банда. Вместо, допустим, то, что идет на погашение в 2016 году, будет выплачено в 2019 году, то, что в 2017, там, там, еще плюс 2-3 года дополнительных. Это так традиционно делается. Для нас это крайне критично, для Украины. Почему критично? Потому что программа Международного валютного фонда, которая начата сейчас Украиной, вот это новое Extended Fund Facility в системе, в которой мы сейчас работаем, она предусматривает, что до конца мая мы должны провести реструктуризацию нашего долга. Именно должны, это понимают и в Минфине, это понимают и в МВФ и я надеюсь, что это понимают наши кредиторы. Опять-таки, для них чаша весов. Либо мы объявляем дефолт, либо они идут на какие-то определенные уступки нам. Мне не очень понравилась вот эта 30-процентная скидка в теле кредитов. Я уже сказал, что можно было действовать чуть более агрессивно. Но, наверное, Минфин лучше чувствует конъюнктуру рынка и, наверное, больше нельзя было давить на наших кредиторов. Наша ситуация... Вы говорите, что кредиторы разумеют, а что... Щодо заборгованості Росії, ви якось зауважили, що у березні-квітні 2015 року Росія зможе вимагати з України виплати 3 мільярдів доларів за євробондами 2013 року. За інформацією Мінфіну Україна запросила Росію до діалогу щодо рефінансування заборгованості. Проте раніше УРФ заявили, що не готові зробити цей крок. Наскільки для України є проблемним це питання, зважаючи, що це одна з... на наборгового навантажения в Украине? Специфика именно вот этого выпуска, который был размещен в России, состоит в том, что мы его делали в декабре 2013 года. И Украина размещала свои банды не напрямую на Россию, а размещала их опосредованно через ирландскую биржу. Размещала их по английскому праву. Это значит, что в принципе может быть задействован механизм лондонского арбитража. То есть недовольный э -э, кредитор э -э, по отношению к своему заемщику э -э, может решать конфликты в лондонском арбитраже. У меня есть э -э, сомнение, что мы в состоянии выиграть дело там. Раз. С другой стороны, тоже вот, как бы, важная точка, которую надо держать в голове, когда вести здесь анализ, состоит в том, что если все банды мы размещали под 7-8%, то банды россиянам были проданы под 5%. Я просто хотел бы напомнить, что в декабре 2013 года Украине мало кто доверял, я имею в виду международные финансовые рынки. Если бы Украина захотела размещаться самостоятельно, должна была бы быть готова платить ну, как минимум 12% годовых. Россияне сделали колоссальную скидку. В финансовом мире нету понятия бесплатный ланч и их просто не бывает. Бесплатных бесплатный сыр бывает только в мышеловке. И в данном случае, когда россияне делали подобного рода колоссальную скидку, фактически вместо 12, купив наши обязательства по 5 процентов, скорее всего, была какая-то часть неформальная, возможно, которая касалась, которая касалась этого размещения. Потому что само по себе размещение премиально. Вы видите, я советую Министерству финансов попытаться снизить купон, стоимость заимствования, там, скажем, до 5%, а как бы с россиянами, там и так он уже 5%. И тем не менее, и тем не менее, я считаю, что все равно, во-первых, остается колоссальный риск, связанный с тем, что россияне, несмотря на заявление своего Министерства финансов, мы слышали их заявление, когда они говорят очень четко, мы не будем требовать досрочного погашения кредита европейских бандов, хотя имеют право на это, вы цитировали меня, да, действительно, я считаю, что этот риск начал материализоваться уже в конце февраля, начале марта. Почему? Потому что была приписка в этом договоре или дописка в этом договоре, когда выпускали Украина свои евробанды через Ирландию, когда россияне покупали. Там очень четко говорится, что... Если Украина превысит 60% уровень соотношения государственного долга общего, внутреннего и внешнего, к объему ВВП, то эти долги Россия может попросить к оплате. Я очень сомневаюсь, что мы вот можем так спокойно ожидать, что Минфин России сдержит свое обещание и не потребует свои деньги к оплате сейчас. Во-первых, с точки зрения политической они могут всегда это сделать. Если ты заинтересован в расшатке ситуации в какой-то стране, то почему бы не попытаться расшатать ситуацию через экономику? Просить деньги к оплате сразу. Мы официально и де-факто, и де-юре, потому что уже была опубликована украинская статистика, превысили этот порог. Они могут попросить эти деньги к оплате. С этой точки зрения расслабляться нельзя. И более того, в общем-то, как-то надо ответить для себя на вопрос. Мы... Хотим продолжать держать этот долг. В принципе. Вот мы хотим его держать там с политической точки зрения, или для нас может быть лучше рассчитаться по этому долгу. Мы можем рассчитаться по этому долгу, это просто очевидно. Первый кредит, который был получен, первый транш, который был получен от Международного валютного фонда, половина его пошла в резервы Национального банка, золотовалютные резервы, вторая половина пошла на счета Министерства финансов для покрытия дефицита государственного бюджета или на поддержку бюджета, как угодно это называете. Деньги есть. Может быть, можно рассчитаться. И, в общем, это более такое политическое решение, которое ну, не находится чисто в такой области экономической. Экономически мой совет пытаться реструктуризировать этот долг с россиянами, точно так же, как и со всеми остальными. Уменьшение тела не нравится, попробуйте продать и это на рынке. Проблема состоит вот еще в чем. Не все так однозначно. Ты не можешь относиться по одному ко всем кредиторам, а по другому кому-то одному. Если мы всех требуем реструктуризировать, всех. Первое правило, когда ты делаешь реструктуризацию, это э, равенство. И ты не можешь относиться к компании А американской или Б британской вот так вот, а компании R российской, да, R российской, как-то совсем по-другому. У всех должны быть разные условия. И вот эта сложная задача, которую должен пытаться решить украинское министерство финансов, однозначно только вот одно. Без этой реструктуризации мы не будем в состоянии продолжить программу с МВФ. И это наша карта, которую мы должны играть в наших переговорах с нашими кредиторами. Если они хотят, в принципе, получить свои деньги, они должны идти на наши условия. Дуже вам дякую. Вам спасибо. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був виконавчий директор фонду Блейзера в Україні Олег Устенко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня. До наступних зустрічей.